Дамы и господа, доброго времени суток всем. Всем привет. Значит, сегодня, наверное, будет видео, как перебирать заднюю втулку или как перебирать трещотку. Возможно, но это не точно. Приехал такой вот контингент, и у него довольно необычная проблема. У него хруст. Причем хруст такой специфический. Я думаю, слышно, да? Причем хруст, как говорится, прежде всего этот хруст характерен для каретки. Но, блин, этот хруст бывает в каретке только когда педали крутишь. А тут хоть крутишь, хоть не крутишь. Причем, что из самого парадоксального, ко мне уже приезжала клиентка с этим хрустом, я точно так же говорю, что-то в задней части, либо там карет, либо, в общем, да, либо втулка, либо блок задних звезд, что-то вот там, скорее всего, попало грязь, песок, что-нибудь такое попало. И я говорю, вскрытие покажет, я начал разбирать, как бы не разобрал, но, да, увидел, каретка, втулка была перетянута, я ее ослабил, собрал, думаю, дай проверю, нифига, все так же осталось. Потом просто велик постоял сам по себе, там день. На следующий день я думаю, прежде чем уже разбирать это все, думаю, дай-ка я проедусь на нем. Я сажусь, еду, и этого звука нет. Я так клиентке объяснил, говорю, слушайте, чудо, не знаю. Может, я что-то сделал, я не заметил, там, я колодки вам поменял, но, как бы, неужели это с этим связано? Фиг знает, короче, клиентка уехала, естественно, она опять приехала, потому что звук появился. То есть, сразу скажу, в моем понимании, там либо все плохо, и это плохо, оно просто так никуда не исчезнет, не пропадет, да? А тут бац, оно пропало, и бац, оно появилось. То есть, очень странная, загадочная штука. Сейчас будем в этом разбираться. Соответственно, вот я буду все это показывать и рассказывать, как я это делаю. Хочется еще добавить, что она говорит, она заметила, что это после мойки произошло. То есть, я вообще не советую мыть велосипеды, мойкой, которая под давлением, потому что, допустим, просто здесь у вас грязь, песок, а струя воды в мойке попадает, и все это прям попадает вовнутрь, во втулку, в кассету, в звезды. Да, там есть сальники, да, там есть пыльники, но они я вас умоляю, они далеко не всегда справляются с этим совсем. Поэтому от греха подальше лучше там тряпочкой мокренькой протерли и внешне, и все. Сюда в общем, мойкой под давлением не лезть. Все, продолжение следует. Значит, что мы делаем? Мы снимаем заднее колесо, потому мне кажется, камень преткновения лежит в нем. Сняли колесико. Втулка. Честно, у меня втулка особо не вызывает нареканий. Да, она была перетянута, но я ее отпустил, не знаю, даже с поврежденными частями втулки. Такие звуки крайне сомнительны. Опять же, если уже навернулась сама втулка, все может быть, но, как говорится, вскрытие покажет. Я бы для начала, я бы начал с пути наименьшего сопротивления, я бы просто подкинул бы новые звезды и проверил бы, как она с ними едет. По крайней мере, я бы точно их исключил. О, хорошо снялась. Бывало и похуже. Так. Вот наша звездочка новенькая. Быстренько устанавливаем. Так, а как наша звездочка вращается? Я не могу сказать, что в ней песка полно. То есть бывает, звездочка прям хрустит. В нашем случае нет, нифига. Я не слышу таких звуков. Нет, звук остался. Продолжаем наш эксперимент дальше. Все, однозначно надо лезть во втулку. Больше у меня пока гипотез
Альтернативных нету. Итак, для того, чтобы залезть во втулку, нам, естественно, нужно, как вы уже поняли, снять колесо и снять звезды. Слава богу, звезды у нас уже, так сказать, отпущены. Новые. И эту штуку тоже откладываем, пока нам не пригодится. Ее вообще можно выкинуть, но пускай будет. Мне очень интересно залезть вовнутрь. Что же такой звук может давать? Итак, поехали. Втулка у нас самый элементарный базис для тех, кто вдруг не знал или плохо знал, да. То есть у нас есть вал, у нас есть чашки во втулке, там есть подшипники, и эти подшипники зажимаются вот конусами, так называемыми. По одному конусу с каждой стороны, и конус, он же гайка, да, он накручивается на вал, и он контрится другой гайкой. Вот с одной стороны, и вот гайкой с другой стороны, между ними в данном случае еще шайба. Во-первых, всегда запоминайте последовательность, которую разбираете. Во-вторых, ну что во-вторых, ну надо брать и разбирать, и на самом деле без разницы с какой стороны, мне просто привычнее вот, допустим, с этой. Хотя без разницы. Смотрите, тут, как правило, всегда ключ на 17 идет, но надо понимать, что вот конус, он, как правило, ключом на 15 идет, и ключ вот такой вот специфический, тонкий должен быть. Свой, как говорится, велосипедный. Опять же, для тех, кто не знал. Вставляем этот ключ сюда, этот сюда, и вот. То есть они законтрены, их нужно расконтрить. Вот, все, мы их расконтрили. Расконтрили. И теперь самое интересное начинается. Начинаем откручивать. Сразу говорю, давайте на помощь позовем какую-нибудь емкость, для того, чтобы туда шарики выпадали. То есть вот, я откручиваю этот конус один. То есть задача обслужить втулку, ну, естественно, дефектовать. Сразу скажу, во втулке я вообще лезу, когда, ну, немножко издалека зайду. Во втулке должен быть зазор, как вы понимаете, да, то есть она должна хорошо крутиться, но при этом не люфтить. И варианты какие могут быть? Она может быть перетянута. Если она перетянута, она тяжело крутится, это неправильно. И она может люфтить, она прям может болтаться. То есть задача вот зазор выставить так вот эту всю систему собрать, затянуть, закрутить. Покажу потом, как это делается. Так, чтобы вращалось максимально легко, просто, без усилий, но в то же время не люфтило. Так сказать, найти свою золотую середину. Вот одна сторона у нас разобралась. И вот мы разбираем вторую, прямо так вот опускаем все. Да, все бухнулось. Так, ну... Кстати, вот почему я еще залажу во втулки. Мне не нравится... Вот я выставил зазор в втулке, да? Я вращаю ее вот пальцами. И я чувствую, как определенного рода перекаты. Такое чувство, как будто там что-то вот мешает. То есть, видите, тут ну, вот глянец идет. Вот глянец, накатанная поверхность, она идеально ровная должна быть. И вот она крутится. Ну, как бы, она идеальная, она легко должна крутиться. И вот если вы чувствуете какие-то перекаты, что-то подклинивание, подкусывания какие-то, скорее всего, вот этот конус, в первую очередь выходит из строя конус, он, ну, здесь они, кстати, нормальные, на удивление. Тогда я не знаю, что могло. Я сейчас еще посмотрю на втулку, но я не знаю тогда, что могло быть причиной. Вот вам пример плохого конуса. Вот, я думаю, видно. Вот, видите, выработка. Вот она. Вот такая вот. Вот. Раковины такие образуются. Все, подшипник попадает в эту ямку, он делает ее больше. Во-первых, он нормально не работает, во-вторых, раздалбывает все там напрочь. Честно, я немножко не в недоумении, потому что втулка, на первый взгляд, она нормальная. Значит, что мы дальше делаем? Я любитель туалетной бумаги, потому что салфеток у меня нет. Беру туалетную бумагу, у меня есть пшикалка. Честно, не важно, что я. Керосин, бензин. У меня тут бензин здесь. Он взял, все, протер. Все, мне кажется,
кажется, сейчас все стало мне понятно. Вот, это... Мне кажется, все мне стало понятно. Значит, смотрите. Вот втулка. Блин, мне бы вам показать, как нормальная втулка выглядит. То есть, на первый взгляд, все нормально. Рабочая поверхность и все такое вот, но... Короче, что меня лично смущает, так это то, что... Короче, это самая дешевая китайская гамна-втулка, которая ставится на стелс. И... Ну, блин, я не знаю, если мне втулки показать в открытом виде. Во, есть. Какая-то, да, есть. Ну, пускай она с переднего колеса, да ладно. И вот, смотрите, прошу обратить ваше внимание. Вот видите, она, да, она немножко уже ржавчиной покрылась. Ну, в общем, вот она. Во-первых, это стакан металлический, возможно, каленый, но не точно. И он запрессованный туда, вот, допустим, в этом случае в алюминиевую втулку. И он, ну, он, блин, вот он имеет свою форму, и он цельный, он целостный, понимаете, да? А что мы имеем здесь? Здесь, по-моему, цельная металлическая втулка. Если этот стакан запрессован, то он совсем не такой. И он... Ну, вы видите, да, разницу? Вот здесь вот и вот здесь вот. То есть, во-первых, профиль совсем не тот. Во-вторых, как я могу предполагать, я могу ошибаться, но как мне кажется, втулка, я называю это потекла. Потекла, вот металл, он бывает, когда он расплавленный, он течет. Либо под воздействием нагрузки, он тоже как бы течет. И он смещается вовнутрь. И, скажем так, вот это вот расстояние, вот эта вот поверхность рабочая, она должна быть фиксированного размера. Соответственно, если она у нас расходится или уходит туда, ну ладно, она уходит, но она меняет свой профиль, соответственно, там уже шарики, они уже расходятся по разным... Ну, в общем, там не все так, как оно задумано с завода, не в тех размерах. Я думаю, это понятно, да? И, соответственно, вот эти вот перекаты имеют место быть. Кстати, самый такой способ, я представляю, человека приговорю на колесо, надо бы просто подкинуть другое колесо и проверить, как оно работает. Но наверняка, как бы, дело в этом. Ну, опять же, основываясь на моем опыте, мне вот мой жизненный опыт подсказывает, и профессиональный опыт подсказывает, что это дело именно в этом. Так, как-то так, то ли еще будет. Сейчас позвоню клиенту, но, наверное, бессмысленно дальше собирать втулку. Надо будет ставить новое колесо, а там уже как-то так. Ладно, сейчас, пока перерыв. В общем, народ, не покажу я сегодня, как втулку собирать. Покажу в следующий раз. Но, во всяком случае, я считаю, довольно поучительное видео должно получиться. То есть, проблема, она, я бы так сказал, крайне редка. Я бы так даже сказал, что я перестраховался. Я поставил там колесо там, с другого велосипеда на этот велосипед. Проехался, да, действительно звук пропал. То есть, это однозначно дело в колесе, а именно во втулке. И, то есть, на всякий случай, потому что чисто гипотетически там и каретка может давать звук. И, я не знаю, бывает песок под сидельный штырь набивается, и оно скрипит, как, не знаю, как свинья резаная. И, ну, тоже там передняя втулка в редких случаях, но такое, естественно, тоже нельзя списывать со счетов. Вот, я клиенту рассказал, поставил в известность, соответственно, либо новая втулка будет с переспецовкой, либо новое колесо мы поставим. Вот как-то так. Втулочки тоже есть в наличии китайские, но, видите, у нее чашка. Вот даже на этой китайской втулке вроде бы, да, но уже чашка, но я не буду разбирать, показывать полностью, но, блин, чашка, она каленая, она вот запрессованная, и, ну, блин, это уже, ну, все равно на порядок лучше. А вообще вот есть такая вот втулочка, правда, она немножко бушненькая, но, блин, она, во-первых, она алюминиевая, а не железная, как эти, во-вторых, тут уже, ну, блин, итальянская втулочка, но она качественно сделана, тут даже написано Made in Italy. А если написано, надо всему верить, что написано. В общем, вот там клиентка сама решит. Еще раз, то есть, вот в такого рода втулках, то есть, правда, на первый взгляд ничего такого нет. Ведь, когда я обычно приговариваю втулку к замене, тут раковины. То есть, понимаете, да, первым делом изнашиваются конусы. Вот, конус. Все, износился конус, выкидываем, ставим новый.
Можно еще как-то подреставрировать его, но это вообще отдельная тема. Вот, ставим новые конусы. Либо там в новый вал продается с конусами, либо просто конусы. Как можем, так и ставим. Вот. Подшипники, как правило, не изнашиваются, но иногда по бороде идут и подшипники. То есть вот подшипнички, которые мы высыпали, надо бы тоже проверить. Они бывают покоцанные, редко, конечно, но бывают. То есть самая слабая деталь — это конус. Он подвержен выработке в первую очередь. И во вторую уже втулка, и в третью там сами подшипники. Так вот, обычно во втулке идут раковины. То есть, когда именно втулка уже приходит, все. То есть раковины, и тогда уже менять. Тут никаких раковин нет. Тут хороший глянец, тут, ну, хорошая накатанная поверхность. Но проблема в том, что втулка уже потекла. Все, она ушла. Ну, то есть, вот эта вот посадочная часть, она ушла туда вовнутрь. И с этим ничего не сделаешь, как бы. Вот. Я видел даже такие случаи, когда вот засовываешь палец, берешь, а эта чашка, она прям проворачивается. То есть она как-то запрессована там, я не знаю, технологию устройства этой втулки, сборки. Но, блин, вот берешь палец, и она проворачивается. Хотя с виду она вообще идеальная. Ну там даже такого нет, она классная, с виду, да. А вот берешь палец, и она, ну там не вообще легко, но проворачивается. То есть, а я долго не мог понять, в чем дело. То есть самые разные случаи бывают. Надеюсь, этот жизненный пример кому-то да окажется полезным. Ну, чего там, кому понравилось, вот, кому не понравилось, лучше не надо, но, ну, в общем, мы все поняли. Подписывайтесь, если хотите увидеть больше. Все, друзья, давайте, всего вам доброго, до новых встреч, пока-пока.